Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы снимаем гайды на Джейсона Вуркиса из Пятницы 13. Я покажу вам, как на нем играть и как правильно убивать игроков. Ну что, поехали. Первая атака. Слэш. Это обычная атака, которая наносит игроку 20 урона. И у Джейсона повышенный хитбокс. Следующая атака. Обезглавить. Эта атака наносит также 20 урона и дает кровотечение, из-за чего выживший теряет хп и дает убийце замедление. Следующая атака рана от удара. Несколько раз это выжившего и наносит 50 урона. Следующая атака эта атака делает, эта атака, проще говоря, дает больше урона. Не 20, а 25. И она подсвечивает тебе игрока, который тебе нужен. И еще у тебя стамина уменьшается до 80. Из-за этого